Всем привет, с вами Димон и вы на канале Автоюг. Сегодня хочу рассказать и показать о небольшой доработке, как можно сэкономить денег, как исправить эту неисправность. В общем, Opel Vectra C, как вы все знаете, моя тачка. Можете зайти на канал, посмотреть обзор этой машины, и кое-какие доработки по этой машине уже были сделаны, ну и ремонт, скажем так. Значит, сегодня будет речь о том, как можно исправить этот шум. Главное, чтобы колеса были вывешены. Ну, это для того, чтобы было более проще выявить стук. Стук может происходить от многих элементов вашей подвески, там, грубо говоря. Ну, идем по порядку. Неоткрученный подрамник может отпуститься, сайлент-блоки, шаровая, может быть, рулевой наконечник, сама стойка, опорный подшипник и многое другое. Но чаще всего, в 90% случаев, это стойки стабилизатора. Вот она идет, стойка, вот эта маленькая стоечка к самой основной стойке, и идет она до стабилизатора. Еще могут, конечно же, тарахтеть и втулки стабилизатора. Ну, чтобы это выявить, в принципе, машина, как я и говорил, уже вывешена. Видно, что оно так легко нажимается. Но они даже, кстати говоря, и новые втулки тоже легко крутятся. В общем-то, главное, берем, значит, за стабилизатор и слышим посторонний шум. То есть очень сильный такой стук идет. Когда едешь за рулем, кажется, будто передняя подвеска вообще вся разбитая. Но в моем случае это оказались стоечки, так как подвеска уже была перебрана на этом автомобиле. Вот. Так что это стоечка. Сейчас ее нужно будет открутить. Здесь берем ключиком рожковым на 17. Так, где мой ключик? Ключик на 17, 18, 17. Вот. Чтобы открутить стоечку, либо есть тут бывает отверстие под шестигранник, либо здесь есть грани под ключ. В данном случае у меня вот ключ, вот он 17 зафиксировали, и сюда ставим головку. В данном случае у меня головка на 18, вот, и гайковертом откручиваю, предварительно почистив резьбу и запшикав ее ВДшкой. Вот. Откручиваем снизу, также откручиваем, это делаем манипуляцию сверху. Сейчас покажу, так как я уже сделал с этой стороны. Здесь уже все готово. Здесь просто менял пыльник привода. Вот, ставил, то есть сам менял хомут. Хомут лопнул, смазку начал кидать. Немного набил в гранату смазки, в общем-то. Вот, и сделал заодно и починил стоечки. Дабы, чтобы их не покупать новые, так как новые стоят примерно 900 рублей. Вот. Значит, вот оно уже выглядит. Здесь все почищено. Хомутики такие пластиковые. И сверху то же самое я, откручивал, все починил. Так, эта сторона готова. Ну так, переходим на ту сторону. Буду сейчас снимать и показывать, что я буду делать. Предварительно нужно снять колесо, так как мы не доберемся до самой стоечки. Поэтому снимаем колесо, и что мы видим? Значит, вот сама стоечка. Видно, что она такая вся грязненькая. Ее необходимо почистить четко по металлу, запшихать ВДшкой, либо другой какой-то жидкостью для того, чтобы почистить резьбу. Ну и более, чтобы эффективно она открутилась. Есть, конечно же, бывают моменты, когда стоечка не откручивается, ее приходится срезать. Но да, если вы ее, конечно, срежете, то, естественно, нужно будет ставить новую. Поэтому это самый такой, знаете, как бюджетный вариант. Кто хочет сэкономить, либо машину продать, либо, ну, у всех как бы свои интересы, поэтому в моем случае я решил попробовать, насколько это может хватить. Я не говорю, что это стопроцентно будет, как говорится, эффект от того, что мы сделаем. Кто-то говорит, что на 1000 километров хватает, кому-то на 15, кто-то и вовсе говорит, что ничего не получилось. Но в моем случае я делал это уже неоднократно. То есть, допустим, я их проезжаю обычно 10 тысяч на этих заводских стоечках. Хотя они не заводские, самые там буквально среднего качества, какие-то там, ну, за пару, грубо говоря, 900-1200 рублей. То есть они обычно проезжают 10-20 тысяч, после чего нужно их выкидывать. Поэтому я немного вот так вот экономлю, чтобы каждый раз их не покупать, так как дорога у нас ушатанная. Поэтому я сниму ее сейчас и доработаю. У меня это все дело откручивается, а так как будет это дело происходить у вас, я, конечно же, не знаю. Ну, в общем-то, погнали. Стоечку я открутил довольно-таки легко. Вот она у меня уже в руках. Теперь пойдемте зажмем ее в тисы и покажу, что нужно здесь доработать для того, чтобы
продлить срок службы этой вот стоечки. Значит, вот здесь вот обычно есть металлическая, либо пластиковая, такая вот как, ну, втулка. Они есть, эти сами стоечки с металлической внутренней частью, а есть с пластиковой. Вот. Поэтому нужно будет вот эту вот пипку немножко вот задавить, вот эту вот шляпку. И тогда у нас стоечка не будет сильно люфтить. Вот это верх, как бы он, ну, люфтит, но не так сильно. А вот низ у нас как сопля. Так, сейчас затяну стоечки и покажу, что нужно будет сделать. Стоечку закрепляем в тесах. Они обязательно нужны для нашей процедуры. Значит, смотрите, ребята, насколько сильно она уставшая. Видно, да, как входит? То есть, как болтается. Вот поэтому происходит сильный стук, когда мы двигаемся на автомобиле. То есть, видно, что как сопля. Нижняя более-менее жестко. Но это за счет еще резинки. Здесь мы увидим, что я уже снял пыльничек. Вот он сам пыльничек. Его главное не порвать. Если мы его порвем, тогда уже наша процедура, можно сказать, будет бесполезная, так как ее, в принципе, ну, надолго не хватит, так как попадет грязь, вода, и все, буквально через 100 километров стойка опять начнет тарахтеть. Поэтому нужно сохранить пыльничек, главное, чтобы он был целенький. Его держат, значит, два вот таких металлических кольца. Это я уже его просто расплел. Одно колечко. Так, и, собственно, второго колечка нету. То есть одно колечко, вот оно, вот здесь стоит. Берем отверточку плоскую, поднимаем до колечка и снимаем. И, соответственно, пыльник снимается в эту сторону. Освобождаем. Главное его не порвать. Они нам уже не пригодятся, так как будем использовать потом стяжки. Вот. Теперь раздвигаем максимально тиски. И вот в эту часть, вот такая у меня есть головочка на 11 либо на 12, без разницы. Упираемся, чтобы она по диаметру подходила именно вовнутрь этого шара, ну то есть до кантика, то есть вот так. А снаружи будем ставить любую удлиненную головку, которая будет подходить по вот этому диаметру, по наружнему, примерно вот так. И в тесах это все сейчас будем задавливать. Сейчас покажу, как это будет выглядеть. Так, повторяюсь, нужна удлиненная головка. В данном случае у меня головка это на, по-моему, 19. Чтобы резьба, она могла здесь провалиться. Проваливается, и по диаметру как раз она подходит, чтобы не повредить посадочно вот это вот подпыльничек. Значит, вот так вот. Блин, одной рукой неудобно снимать. Так. Как это выглядит? Значит, вот сюда втулочку. И вторую головку нужно, в общем, дело будет выглядеть это вот так вот. Так как одной рукой снимать неудобно, поэтому я уже все зафиксировал. Вот так все это в тесах зафиксировано. Значит, в данном случае это головка на 11. Будем давить вот в это место. Как я уже и показал, вот оно здесь. Вот в этот шарик нужно давить, чтобы его заплюснуть. Вот, оно как раз здесь четко все подходит. А эта удлиненная головка, она как раз практически по этому диаметру подходит, чтобы ничего здесь не помять, не разломать. И в принципе что делаем? Просто берем и затягиваем тисы. Максимально будем тянуть, до сколько это будет возможности. Пока не почувствуем, что наш палец, вот эта вот резьба, палец нас сам шарнир не даст максимально тугого значения. То есть он должен быть, как только почувствуете, что будет уже с трудом будет поворачиваться, значит это будет достаточно. Ну и в принципе вот так вот и затягиваем. Как я уже показал, максимально нужно тянуть, в принципе сколько есть силы. Вот. Мне немного неудобно одной рукой, поэтому сейчас разберу и покажу, что из этого вышло. Для того, чтобы сделать такую процедуру, обязательно нужны тисы. Я не знаю, никогда не пробовал с помощью молотка. Может быть, можно и молотком это забивать. Но в данном случае у меня есть тисы, поэтому вот так вот я использую.
Как можно заметить, от того, как я задавливал сам шарнир, видите, эта головка номером 11 пропечаталась в самом корпусе этого шарнира. Вот. Видно то, что шарнир уже не болтается, то есть я большим пальцем пытаюсь его провернуть, но он достаточно плотно сидит, то есть я не могу его сдвинуть. Вот только при большом усилении всей руки у меня он немного провернулся. Так что, ребята, как вы могли только что наглядно увидеть, процедура это реально помогает. Вот, сколько в данной ситуации я проеду на вот этих стоечках, вот с такой вот доработкой, пока не могу сказать. Но потому что они бывают различных фирм, и у всех качества они бывают разного. Вот, так что у кого-то 1000 километров прослужит, у кого-то 5000, у кого-то 15. У всех по-разному. Ну, как бы я не говорю, что это именно правильно. Делайте так. Ну, кто хочет сэкономить и немножко продлить жизнь своим стоечкам, можете пользоваться вот такой вот, как бы, доработочкой небольшой. Головку просто берем так, выбиваем и все смотрим. То есть втулочка целенькая, стоечка сама, ничего не лопнула. Просто немного задавили саму втулочку. Вот. И шарнир у нас теперь... да, с трудом поворачивается, не болтается. Теперь осталось здесь набить смазочкой, надеть хомутик. Вот, сейчас покажу, как это будет дальше выглядеть. Нанес я смазочку по кругу, вот вовнутрь, и теперь можно надевать пыльничек. Пыльничек надеваем, вот. Ну, одной рукой, повторюсь, не могу я снимать, поэтому двумя руками эту процедуру нужно делать. Пытаемся продеть через вот эту вот грань, куда под ключик у нас на 17. В общем, насаживаем максимально пыльничек. Так, сейчас насажу его. Так, пыльник я насадил. Вот, собственно, те грани, за которые нужно браться рожковым ключом при откручивании вот этой гайки, когда демонтируем именно со стойки, либо со стабилизатора. Все, пыльничек насадил, смазочка внутри. Вот, в этом месте пыльник прилегает плотненько, поэтому сейчас возьмем тоненькие пластиковые хомуты и затянем, чтобы пыльничек у нас не соскочил, туда как можно меньше попадала влага и всякая грязь. Вот, значит, пластиковые стяжки, пластиковые хомуты. Вот они стоят, пачка 50 рублей я покупал. Диаметр где у меня там? Давай, фокусируйся. Вот. Нейлоновые стяжки. И вот, собственно, я их сюда примастырил. Затянул пыльничек сверху, затянул снизу. Все, никуда он не денется. Излишки сейчас откушу кусачками. Либо у меня он есть ножницы. Можно чуть-чуть покрасивее сделать. Блять. Я вообще-то правша откусываю левой. В общем, ладно, ну вы поняли. Вот. В принципе, вот такая вот процедура получилась. Очень плотно они двигаются, эти шарниры. Думаю, на какое-то время хватит. Ну, поездим, посмотрим. Также делаем аналогично с этой стороны. Ну, то есть с нижним шарниром. Снимаем вот эти вот металлические кольца, точнее одно металлическое кольцо, которое вот оно здесь вот крепится. Вот. И снимаем аккуратно пыльничек, чтобы его не порвать. А отверточкой подцепляем в этом месте и снимаем его. Все. И также берем две головочки, зажимаем это все дело в тесах. И в принципе все готово. Смазываем смазочкой, ставим пыльничек, стяжечками затягиваем и ставим на машинку. И тогда у нас все будет чики-пуки.